Здравствуйте! Программа «Серьезный разговор». Сегодня у нас 14 апреля 2021 года, и у нас сегодня скайп-конференция с известным блогером, публицистом Вадимом Харуном Сидоровым. Здравствуйте, Вадим. Добрый день, Шамиль. Ну, тут надо сразу сказать, что у Вадима Харуна Сидорова есть телеграм-канал. Ссылка на этот канал будет в описании к данному видео, где он делится очень интересными мыслями по широкому кругу вопросов, связанных с политикой, с башкирско-татарскими отношениями, с исламом, по поводу Турецкой республики, по поводу либерализма, соотношения с исламом, русско-украинские вопросы и прочие разные интересные политические, не только моменты. Ну вот, все-таки первый вопрос хотел бы задать вот такой момент, что вас зовут Вадим Харун Сидоров. Соответственно, я так понимаю, что вы пришли в ислам в какой-то момент. Вот, совершенно верно. Может быть, вкратце об этом расскажете, почему вы решили, что ислам – это та религия, которая вам наиболее близко подходит, и, соответственно, почему вы считаете, что вот именно эта религия вам подошла, и вы являетесь этническим русским? Вот, может быть, вкратце об этом расскажете? Ну, во-первых, понятно, что Вадим мое родное имя, то есть имя, которое мне дали родители. Харун – это имя, которое я взял в исламе, уже приняв ислам. Почему именно это? Там тоже есть как бы история определенная, но не будем, наверное, в это углубляться. Вот, поэтому я использую оба имени, как в их сочетании, так и в отдельности, в зависимости от аудитории, к которой обращаюсь, и кому как удобнее, скажем, меня воспринимать. В целом, и история моего прихода к исламу тоже достаточно известна, не раз об этом говорилось. Много интервью есть на эту тему. Недавно как раз я давал развернутое, очень большое интервью новому альманаху Das Rusentum. В том числе вот есть у меня на телеграм-канале ссылка на него. Ну и если вбить Das Rusentum, Харун Вадим Сидоров, там подробно все описано. Поэтому, наверное, я не буду отнимать время зрителей, читателей. Сейчас все грамотные, могут погуглить, могут найти. Понятно, что это была определенная история духовного поиска. То есть, если общими такими мазками, как бы, наверное, идти, то есть я рос в семье советской, достаточно такой в этом плане как бы типичной этнически христианской, скажем так, как бы, семье, где была определенная там связь с церковью, с церковными праздниками, в советские времена более приглушенная, там, связанная с таким атеистическим мировоззрением. Ну и у меня на самом деле еще в детском возрасте был бунт. Я одним из первых, может быть, даже в классе открыто себя объявил верующим человеком, что мне стоило пионерского галстука, скажем так. Но, правда, уже была перестройка на тот момент. Вот. Но, тем не менее, конечно, это все было неосознанно. Впервые с каким-то осознанным христианством, несмотря вот на все эти походы в церкви, там, все эти куличи на Пасху и так далее, я столкнулся уже в Москве. А я сам родом из Баку, то есть мы были вынуждены переехать вот из-за всех этих событий в 90-м году. Я столкнулся уже в Москве с нашими друзьями, с друзьями нашей семьи протестантами, с русскими протестантами, которые мне подарили Библию. Вот. И это книга, которую я читал, которую я, конечно, вот постоянно возвращался. Но тогда уже возник вот определенный такой как бы конфликт в мировоззрении. То есть я в возрасте 13-14 лет, что тоже для того времени было крайне нехарактерно, стал открытым таким идейным русским националистом. То есть это сейчас-то, в принципе, это модно все, да, и у нас начинает там с Путина, который главный русский националист в хорошем смысле этого слова, да? Вот. А тогда я помню, когда я вот заявил об этом вот в школе уже московской, я учился в такой, тогда уже в достаточно хорошей школе с детьми московской интеллигенции, и это был шок некий, да, вот. Но тем не менее суть в том, что вот, скажем, христианство библейское в той форме, в которой его презентовали тогда протестанты, связанное с таким как бы гуманизмом, пацифизмом и так далее. С одной стороны, да, я был привязан вот, эмоционально как бы к Библии. Вот, с другой стороны, так как
политические мои убеждения, они были достаточно воинственные на тот момент, да, я это не принимал, и я принимал скорее вот такое православие в форме национальной религии определенной. Вот. Потом, когда я уже попал в более взрослую среду русских национал-демократов, первый круг русских национал-демократов в постсоветской России, там преобладали в основном язычники и антихристиане. Антихристиане? Вот. Да, антихристиане, да, которые считали... Ну, то есть это вообще был круг ревизионистов, то есть те люди, которые, что я думаю, во многом и сформировало вот мои установки и до ислама, и после, ну, уже с принятием как бы ислама, мои взгляды на вот русскую историю, русскую там идентичность. То есть это люди, которые отвергали классическую русскую идею. То есть если, скажем, я начинал в рамках классической русской идеи, вот Иван Ильин, там, Солоневич и так далее, то есть то, что связано с монархизмом, с империей, там, с православием, то это люди, которые в основном они были или язычниками, или просто секуляристами такими воинствующими, вот, и которые критиковали активно христианство, православие, ну, с разных позиций, начиная с того, что это еврейская религия, называя вещи своими именами, да, которая там нездоровым образом действует и сказывается на арийских народах, да, в целом и на русских в частности, заканчивая такими достаточно стандартными рационалистическими какими-то аргументами, да, то есть с позиции там просвещения, с позиции того, что, значит, она противоречит там принципам красоты, естественности, вот таким естественным представлениям о человеке, о поле, там, о человеческих отношениях, общественных отношениях и так далее. Вот, ну, я долго на самом деле сопротивлялся, но так как у меня не было поставленного христианского мировоззрения, да, в конце концов вот это пересилило, и я себя перестал считать христианином. Вот. Хотя я продолжал там ходить там в церковь, да, но я это рассматривал уже как такой русский вариант синтоизма. Вот. То есть, исключительно вот такой храм национального духа, скажем так. А идейно я уже, конечно, был язычником в тот момент, то есть носил вот молот Тора, медальон и так далее, и так далее. Потом получилось так, что, в принципе, я уже отошел от такого русского политического национализма и пошел, ну, правее, скажем так. Это было связано и с тем, что русский националистический проект, он потерпел впервые поражение вот с приходом Путина к власти. Не буду на этом как бы долго там останавливаться, но у нас вот были очень большие разочарования, и я сперва, ну, как бы, подверг ревизии взгляды на предмет их применимости к России, да, то есть я для себя сделал вывод, что эти взгляды, они просто в России не имеют как бы будущего, да. Потом в целом я и взгляды стал пересматривать, то есть я познакомился с такими консервативно-революционными европейскими мыслителями, традиционалистами так называемыми. И национализм, он стал мне вообще видеться такой достаточно ограниченной идеологией политической. Я, значит, стал уже знакомиться с разными эзотерическими доктринами, там, духовными и так далее. Вот в этот момент мне попался, значит, мне стали попадаться на глаза статьи Гейдара Джемали. Но мы лично не были тогда с ним знакомы. То есть меня что-то притягивало, было интересно. Но в целом, как бы больше, все равно стояло больше блоков, да, то есть я не воспринимал ислам, то есть если я от христианства отказался вот, от таких, с позиции того, что это примитивная семитская религия, да, то на ислам у меня, тем более, скажем, были как бы такие же примерно взгляды, то есть серьезно я не воспринимал, хотя Гейдар Джемаль мне был интересен. И в тот момент в Москве была такая община Арья-Саманш, значит, кашмирских шиваистов. Причем они одновременно были такими арийскими русскими националистами, и при этом они вот возрождали, как они говорили, ведическую религию, традицию. Вот. Но в связи с тем, что, вот, скажем, те формы славянского язычества, которые были в русских правых кругах распространены, они мне вообще не представлялись серьезными.
Меня привлекло вот это, потому что все-таки связь с аутентичной традицией, там Индия, да, там Веды и так далее, и так далее. Я собирался, в общем-то, уже примкнуть к ним. Тогда было все сложно, тогда не было интернета. Мгм. Вот, то есть кого-то найти, это было проблемой, да. И Это, вот пока я это в каком искал году выход, было примерно? это было самое начало нулевых годов. Мгм. То есть Вот. вам Конец было 90-х, где-то начало нулевых. лет, Конец 90-х, начало нулевых. лет 20 вам было, наверное, тогда, да, получается? Да, да, да. Мгм. Понятно. И вот пока я искал на них выход, там произошла курьезная ситуация. Вместе с их гуру половина общины ушла в христианство. Мгм. Вот. Интересно. И в этот момент, ну, как бы я так подвис, да, но получилось так, что я случайно встретился с Гейдаром Джемалем. То есть Мгм. я продолжал вот как-то читать его работы, и я хотел вот получить Коран, да, потому что тогда перевод на русский Корана был только Крачковского, и Мгм. я слышал, что он очень такой, как бы, ну, действительно по нему очень много вопросов возникает. А Мгм. тогда уже издали перевод Пороховой. Мгм. И я искал перевод Пороховой, то есть я вот хотел, как сейчас Навальный хочет изучить Коран, да? Мгм. Вот, точно так же я 20 лет назад как бы хотел вот, получить доступ к Корану, пошел в мечеть, и там я столкнулся с Гейдаром Джемалем. Вот. И, конечно, я уже не мог упустить такую возможность. Я подошел, мы познакомились, стали общаться. 2 года примерно мы очень интенсивно общались. И вот, конечно, решающий уже такой как бы толчок. То есть он снял те вопросы, которые у меня были, которые мне мешали воспринимать и понимать ислам серьезно. Конечно, я, так сказать, не сразу сдался. То есть примерно 1,5 года я находился в состоянии очень жесткой такой внутренней там, борьбы. Мгм. Ну, я говорю, подробно это все вот описано в этом интервью, про которое как бы, я говорил. Ну, в конце концов, в 2003 году я принял ислам. Мгм. Вкратце ответ такой, потому что увидел в этом истину, увидел в этом смысл жизни. И, в принципе, с тех пор, может быть, я сейчас там даже мало пишу, собственно, там, о религиозных там, вопросах, да, хотя у меня был период такой большей, собственно, религиозной как бы, активности, просветительской и так далее. Сейчас я больше там пишу на какие-то вопросы политические, но, конечно, для меня ислам был и остается с тех пор той базой, на которой все это существует, и тем, без чего ничто для меня не имеет смысла. Мгм. Я вас понял. То есть получается забавная ситуация. Вот вы родились в Азербайджане, соответственно, там ислам вы не приняли среди азербайджанцев, приехали в Россию, встретили азербайджанца Гейдара Джемаля, Да, и он убедил интересно. вас, убедил вас в Ирония правильности. судьбы. Но Мгм. я больше скажу. Знаете, в Азербайджане, и я на самом деле благодарен и Горбачеву, и перестройке, да, вот за все, что произошло, потому что, ну, за многое на самом деле, не только за это, но главным образом как бы за это, потому что, в принципе, вот эти события все, они, конечно, с одной стороны были очень болезненными для моей семьи, для меня не в такой степени, хотя, Мгм. конечно, тоже был там драматический определенный эффект, вот, который, я думаю, повлиял непосредственно на мой приход в русский национализм, да, вот, но для семьи там было более болезненно, но, тем не менее, оно помогло вот состояться как личности в новых условиях, уже там постсоветских, в России и вот в своей среде, в среде, которую я воспринимал как свою, потому что, конечно, я понимаю, что вот там русскому, ну вообще этническому христианину в мусульманской республике морально было бы гораздо сложнее стать мусульманином, как ни странно, Мгм. потому что это воспринималось как там, предательство какое-то, подстраивание под доминирующую среду, Мгм. да, вот, ну вот такие как бы вещи. Поэтому там, конечно, я думаю, ну пути Господни, конечно, неисповедимы, но там бы это вряд ли произошло, да, то есть Мгм. вот была четкая очень такая линия разграничительная между там, моей семьей, да, и вот несмотря на то, что отличные были отношения дружеские, человеческие и так далее, но там было понятно, вот это мусульмане, а это мы, там, скажем, да, Мгм. вот. Поэтому я думаю, что это произошло только в России, действительно парадоксально так, что человеком, который мне открыл ислам, стал азербайджанец, Мгм. вот, этнические, да, но уже в Москве, вот там в русской среде, и все-таки при том, что Гейдар Джахидович, конечно, там, был выдающимся сыном азербайджанского народа,
в такой же степени это выдающийся, конечно, представитель русской культуры интеллектуальной, да, и русской мысли. Вот. Поэтому я думаю, что сочетание этих факторов сделало вот это возможным. Ясно. Ну, мы с вами начали говорить по поводу первого блока, это уж так получилось, поэтому давайте сегодняшнюю передачу мы посвятим первому блоку. Давайте. Потому что вот я хочу сказать нашим зрителям, мы изначально планировали 3 блока, то есть поговорить в первом блоке про ислам, общее мировоззрение, включая сюда отношение к Западу, либерализму, мультикультурализму, это первый блок. Второй блок это про 4-ю Башкирскую республику, Айрата Дильмухаметова, башкирский татарский вопрос. Это, наверное, уже сегодня мы не успеем рассмотреть. И третий это русский вопрос, в том числе русско-украинский, русский регионализм, русская этничность, русские мусульмане. Вот сегодня у нас, скорее всего, времени хватит только на первый блок. Ну, так получилось, наверное, так и должно быть. Вот, соответственно, меня больше всего на самом деле в вопросе с исламом, вот я хотел бы у вас, конечно, узнать в большей степени соотношение ислама и научного знания. Да, то есть вот как наука и ислам, да, вот как они соотносятся. И в частности, вот я уже брал интервью у некоторых людей, связанных с исламом, они говорят, что теория Большого Взрыва, она в принципе не противоречит исламу. Вот их мнение было такое. Вот у вас я хотел бы уточнить вопрос, связанный с теорией эволюции Дарвина. Да, то есть как бы, потому что я все-таки верю в том числе и в научные знания, да, и вот если уже говорить про создание мира, там за 7 дней, вот Адам, Ева, там и прочие моменты, вот как это соотносится с теорией эволюции Дарвина и как вы на это все смотрите? Вот хотелось бы такой момент у вас уточнить. Смотрите, Шамиль, у вас очень хорошая была такая оговорка, когда вы об этом говорили, что я верю в научное знание. То есть это корень, это ключ, да, вот, по крайней мере, к пониманию моего отношения к этой проблеме. Я не верю в научное знание, я им пользуюсь. То есть я отношусь к научному знанию инструментально. Инструментально, то есть я понимаю, что оно есть, что им нужно пользоваться, его нужно как бы учитывать. И к науке я отношусь именно таким образом, то есть достаточно прикладным образом. Но при этом у меня нет культа науки. То есть я верю в науку именно как в культ. Да? И тут тоже очень важно отличать науку прикладную, ну, даже если это теоретическая, фундаментальная наука, все равно в прикладном, скажем так, ее измерении, и определенные идеологические культы, которые выстраиваются вокруг как бы науки. Да? Вот некая религия науки, которая возникает в новое время, вот, и которая внедряется в сознание как религиозный некий культ. То есть, поэтому в том, что касается практических каких-то открытий науки, ее пользы, правильно сказали ваши собеседники о том, что нет никаких как бы проблем с этим. Да? Проблемы действительно возникают, когда сталкиваются два нарратива, как сейчас модно говорить, да? То есть два мировоззрения, ну, два культа в каком-то как бы смысле. Потому что если переходить, например, к теории Дарвина, потому что теория Дарвина и теория эволюции, понятно, между ними нету знака равенства. Да? И, скажем, с эволюцией ваши собеседники правы в том, что нет проблем с эволюцией как таковой. С эволюцией там, видов, с возможностью превращения одних видов в другие, подобного изменения в целом мироздания. Потому что те вещи, о которых вы говорите, хадисы, да, вот, которые некие понимают, то есть многие понимают буквально там, за 7 дней и так далее, это все тоже можно понимать очень упрощенно, можно понимать, ну так, скажем, условно, более аллегорически. Да? Что такое? То есть понятно, что день под днем не имелся в виду день, который равен нашему там, дню, там, где 24 часа в сутки и так далее. То есть разные критерии исчисления времени. Мы возвращаемся к тому, что такое время, пространственно-временной континуум и так далее, и так далее. Вот. То есть с эволюцией нет проблем как таковой, с возможностью ее признания, потому что, вот, скажем, в рамках того подхода более такого, ну, глубокого, я считаю, к исламу, которого придерживаюсь я, как говорил один шейх
исламский великий мудрец, скажем так, что Аллах управляет мирозданием изнутри мироздания. Это не значит, что он растворен в нем. Нет, это не про пантеизм, да? Это про то, что картинка, конечно, о том, что вот есть, как у яговистов, ну, может быть, они по-другому считают, но вот какие-то примитивизированные, скажем так, христианские секты и некоторые, в общем-то, наши единоверцы, к сожалению, тоже бывают склонны так это понимать, что вот какое-то существо, сидящее там на кресле, да, то есть вот издалека как-то вот непонятно, как всем этим управляет. Понятно, это многие люди современные, думающие, серьезно воспринимать как бы не могут. Да? То есть поэтому надо, конечно, во-первых, исламскую акиду, там, исламское вероучение изучать правильно, в том, что касается атрибутов Всевышнего, его сущности. Значит, всеобъемлющий, вездесущий и так далее. Да, совершенно верно. Да? И в том числе, как он взаимодействует с творением. А в Коране Аллах, перевод смыслов, говорит: мы создали вас и ваши действия, все ваши как бы действия. То есть все, что происходит, это постепенно процесс творения. То есть не постепенно, то есть перманентный процесс творения. Да? То есть не то чтобы, как у деистов, создано мироздание, и все, там Бог отстранился как бы от этого. И тогда, естественно, есть там противоречие, да, между теорией там, эволюции, ну, эволюционным подходом, и вот таким как бы религиозным подходом. Нет, то есть вот даже если мы признаем возможность эволюции какой-то, мы эту эволюцию в любом случае понимаем как часть творения. То есть это тоже как бы творение. Да? Вот. И в этом противоречия нет, просто мы это рассматриваем как то, что за этим процессом стоит нечто или некто, кто им руководит. Причем постоянно. Как бы, да? Вот. Это одна составляющая. Вторая составляющая уже касается теории Дарвина и происхождения человека. Проблема есть с тем, чтобы считать человека вид Homo sapiens, как вы любите как бы говорить, да, как производный от, ну там, как имеющий общих предков шимпанзе, там, да, вот, ну, параллельные виды, мы понимаем. Есть да, неандертальцы, кроманьонцы, грубо говоря, то есть они, да, в общем, тоже считаются как люди, как бы, да? Да, вот, и... совершенно верно. Вот с религиозной точки зрения, понимаете, все упирается в вопрос. Тоже еще один термин, который вы любите использовать, вопрос шежере. Вот. Потому что мы знаем наши шежере. Да? Наше шежере идет от Адама и Евы, мира. Вот. И мы принимаем как бы это, мы знаем, что они были созданы Всевышним Аллахом Субханаху ва Тааля. Мы не знаем детально, как это было создано, то есть есть разные описания этого процесса. Как их понимать, это тоже как бы разные там вопросы, но в принципе на самом деле тоже надо понимать, как бы, да, что во многом, вот там, если рассматривать онтологически эволюцию человека, да, вот из других там прямоходящих там видов, то зачастую опирается в вопрос, вот есть ли связь между человеком и как творением Божьим, да, и материальной вот какой-то субстанцией. Да, в том числе общий для всех видов как бы, живых. Но понятно, что такая как бы, связь есть. Вот. И для нас проблема не является, потому что Аллах Субханаху ва Тааля нам говорит и через откровение, и через пророков, что человек создан из, ну, условно, земли, да, из вот, звонкой как бы, глины, из глины, то есть из некой материальной субстанции. Да. Вот. И мы знаем сегодня, что в принципе материальная субстанция сегодня, она совпадает, вот там ДНК, там, протеин, да, у человека не то, что там с шимпанзе на 98% совпадает, а с бананом или с картошкой. Да? То есть, что, в общем-то, говорит сущностно о таком онтологическом единстве вот нашей материи с материей всего живого. Вот. Но человек отличается от других видов. Тут мы уже вступаем на путь наших расхождений, скажем так, там, с материалистами, тем, что в него, вот как в это
биологическое существо, созданное из биоса вот некого, да, там земли, там глины, ДНК, можно сказать, протеина, там как угодно, там белка, как бы, да. Аллах вложил то, Бог вложил то, чего нет у других видов. То есть дух от духа своего. То, что позволило ему, как тоже сказано в Коране, научил его именам, то есть различению имен, абстрактному мышлению. Вот этого абстрактного мышления нет больше ни у одного другого вида. И это, конечно, то, что отличает наш вид, который мы, как верующие, рассматриваем как Бани Адам, то есть сыны Адама, потомки Адама. Да? И поэтому вот наше шежире, да, мы его не хотим смешивать с шежире шимпанзе. Вот в этом есть как бы расхождение. Вот с этой точки зрения это вопрос мировоззренческий. Мировоззренческий. И с научной точки зрения я на самом деле здесь не вижу там проблем, потому что если говорить, опять же, о каких-то прикладных вещах, то я их уже обозначил. То есть, например, есть совпадение там генетическое, да, то есть это все как бы известно, это все как бы понятно, что мы построены из протеина, из белков, из ДНК, не только там с обезьянами, но я говорю там практически со всем живым. Вот. Но теория как бы Дарвина, которая доказывает, как бы доказывает, да, вот наше происхождение от предшественников там эректусов, да, прямоходящих, она на самом деле не доказана. Строго эмпирически она не доказана, и я к ней отношусь так же, как, например, Карл Поппер примерно, который является создателем теории фальсифицируемости, да, которая является критерием современного научного знания. И в том числе, что интересно, неодарвинисты современные, они апеллируют к этому подходу. Подходу фальсифицируемости, да, то есть как критерию правоты теории Дарвина. Но Поппер сам, который был автором этого подхода, он как раз считал, что дарвинизм не соответствует этому подходу. То есть вот его подход, да, буквально его описание, он говорит, я отношусь к теории Дарвина не как к экспериментальной научной теории, а как к метафизической исследовательской модели. Да, то есть я отношусь так же. Я признаю, что, вот, скажем, она имеет право на существование как вот одна из моделей, там, да, вот, в рамках изучения там, биологии, да, вот, современных как бы, знаний, хотя на самом деле и тут, потому что, скажем, Марк Киршнер, который в Гарвардском медицинском центре или школе, он возглавлял Центр биологии, он, например, провел исследование, которое показывает, что в практических исследованиях, молекулярно-биологических, современных, дарвиновская теория по отношению к ним нерелевантна. То есть, вот, например, вещи, связанные сегодня с исследованием генома там, нашего, да, вот, всех как бы, вот этих практически значимых вещей, они сегодня никак не привязаны к тому, прав Дарвин или нет. И на самом деле любой биолог, мусульманин или христианин, да, с таким же успехом может этими исследованиями заниматься, не принимая правоту Дарвина. И есть немало молекулярных биологов, там, биологов, которые являются противниками дарвиновской теории и проводят конференции, есть книги на английском, на русском, антидарвинистов, там, есть разные разновидности, креационисты, есть теория intelligence design, то есть разумного творения, их много как бы, да, вот, поэтому я отношусь так, то есть я считаю, что она имеет право на, ну, то есть нужно знать про существование такой теории, да, если кто-то хочет изучать, но это его дело. Вот. Но я это не принимаю в свою акиду, как говорят мусульмане, то есть в свое мировоззрение. Да? Я вас понял. Вот уточняющий вопрос тогда. Может быть, не совсем корректно мусульманину это задавать. Вот смотрите, Адам, он представитель вида Homo sapiens sapiens, или он неандерталец, или он кроманьонец? Вот кто Адам, соответственно, и Ева? Да, на самом деле, вот это вопрос уже касающийся второго очень интересного, очень непростого вопроса, то есть вопроса о стыке научном
и религиозных представлений. Мгм. Вот, потому что, скажем, когда у нас есть чистота некая, вот шежере, да, Мгм. когда мы размышляем в категории научного знания или религиозного знания. Мгм. Но когда они накладываются друг на друга, во-первых, понятно, что это будет спорно для представителей любой из этих парадигм. Мгм. Что для научной парадигмы, которая скажет, какой еще Адам, там, да? Вот. Что для религиозной, которая вам скажет, какой еще Homo sapiens. Там, да? Мгм. Вот. То есть уже на этом уровне возникнут там вопросы. Но тем не менее, я считаю, что право на существование такие вопросы имеют, об этом можно думать. Вот. Мгм. Но у меня не хватает знаний, чтобы дать уверенного ответа на этот вопрос. То есть я бы сам с удовольствием почитал исследования Мгм. людей, которые обладают как должным уровнем религиозных, Мгм. так и должным уровнем вот, кладистических биологических знаний, да, в области эволюционной там, биологии. Мгм. Вот. И на самом деле там тоже есть вот блок как бы, вопросов, потому что, например, Адам как первый человек, Адам и Ева как первые люди, как представители, ну, условно, там, вида, там, да, Бани Адам, это консенсус ну, большинства школ. Но есть и некоторые как бы, школы, такие, как сказали бы христиане, гетеродоксальные, там, апокрифические позиции. Мгм. Как вот Гейдар Джемаль так считал, да, что он считал, что Адам не был первым человеком. Мгм. То есть он считал, что он был первым пророком. Там, да? Мгм. Вот. Но эта позиция, скажем, с точки зрения ортодоксии, она слабая. Но тем не менее такие подходы есть. Мгм. И как бы они дают пространство некое вот для ну, фантазии или для интерпретации по поводу возможных взаимоотношений кроманьонцев с неандертальцами, да, и Мгм. так далее, и так далее. То есть вот если взять подход Джемаля, то, что вы сказали, можно пофантазировать следующим образом. Вот, грубо говоря, шла некая эволюция видов, и потом в определенный момент Бог взял и в сознание определенного вот Homo sapiens либо кого-то другого внедрил некие ценности, некую философию, способность абстрактно мыслить. И вот с этого момента вот его признали Адамом, соответственно, да, и вот можно было считать, что уже не только биологически человек возник, а уже как бы духовно, там, какое-то развитие в религию и так далее, и так далее. Вот. В принципе, и появилось понятие ада, рая, там, вот, соответствующего поведения, некая мораль вот, и прочее. Да? То есть, в принципе, такой подход, если вот опираться на то, что говорил Гейдар Джемаль, как вы сказали, в принципе, вот, можно совместить тогда и научный подход, и религиозный. Я правильно понимаю? Вы согласны с этим? Но ну понятно, да, что это попытка совместить во многом как бы Мгм. такие подходы, ну или даже не то, чтобы специально вот эта попытка совместить эти подходы, оно дает такие как бы возможности, но я, Мгм. собственно говоря, не вижу проблем с совмещением и не принимать, если не принимать как бы этот подход, там, да, Мгм. потому что я еще раз говорю, когда мы говорим о научном подходе, мы должны понимать, что научные представления в чем их отличие от религиозных? Вот это главный вопрос, да? Они постоянно меняются. Мгм. Они постоянно меняются. Если мы посмотрим, как научные представления изменились, ну, там, с середины 19 века Мгм. по настоящий момент, но это понятно же, что речь идет о разных абсолютно там науках, да? Ну да. И 20 там век, и так далее, и так далее. Причем, что интересно, если мы посмотрим, в 20 веке многие открытия и в области физики, и в области там, ДНК, генеалогии и так далее, они наоборот вот, позволили многим ученым приблизиться к тем знаниям, которые были известны вот в рамках традиции определенных тысячелетия назад. Мгм. Но они учеными до этого считались глупостями, Мгм. потому что они не видели им подтверждения в своих инструментариях. Мгм. Вот. А через 10-20 лет у них могут появиться новые инструментарии и новые там, как бы, картины, гипотезы. И при всем уважении, да, я не считаю, что я, вот, например, должен подстраиваться под это. Мгм. То есть, принимая религиозную все-таки систему мировоззрения, я принимаю некую стабильную существующую систему мировоззрения, Мгм. и я под нее подстраиваю уже научные
оценки, научную как бы интерпретацию. И если эта система религиозная, она достаточно глубока, она может быть глубока, она не обязательно должна быть примитивной, как считают некоторые, как бы, да, то эта глубина, она позволит в нее вместить любые научные открытия, я так считаю. Я вас понял. Если это именно научное открытие, а не вот новый религиозный культ, как часто бывает. Я вас понял. Вот следующий момент по поводу ислама тоже для меня просто очень интересны вот эти моменты, потому что вот я свое немножко мировоззрение хотел бы сказать. Я, в принципе, если честно, особо не вижу разницы между, допустим, монотеизмом авраамистической традиции, ну, там разные пророки, там иудаизм, христианство, ислам, в принципе, как бы примерно одно и то же, да, то есть сотворение мира, там есть разность в обрядовости, есть прочее, как бы, кто является последним пророком, кто вообще является пророком, является ли вообще пророком и так далее. Такие моменты, а в целом общую философию я вижу как единую, там, Адам, как бы Адам, Ева, там, Моисей, Муса и так далее. Вот мне хотелось бы еще уточнить такой момент, знаете, с точки зрения науки все-таки, вот с точки зрения науки есть такое понимание, что один вид – это если при скрещивании самца-самки, да, одного вида появляется потомство. Вот тогда это считается одним видом. Соответственно, с представителями вида Homo sapiens sapiens научно доказано, что вот если они разлетятся по разным планетам, грубо говоря, кто-то на Венеру, кто-то на Марс улетит, да, и будут там жить на планете Марс, Homo sapiens, там 5 миллионов лет, на планете Венера 5 миллионов лет, то они эволюционируют до такой степени, что потом, если через 5 миллионов их потомки встретятся, вот этих Homo sapiens, то у них уже не будет возможности того, что у них появятся дети, потому что они станут разными видами, да, то есть как бы из Homo sapiens, из людей. То есть вот с точки зрения ислама, вот я хотел бы посмотреть, возможно ли, что действительно Адам это вот как бы прародитель человечества, а человечество потом может разделиться на разные виды, это раз. И второй вопрос с точки зрения ислама, там сказано «Хвала Аллаху, Господу миров», да, то есть там речь не идет про один мир. Вот про какие миры идет речь, единственный ли вид это Homo sapiens, либо есть на других планетах какие-то там виды, да? Вот, как бы вот хотел бы ваше мнение с точки зрения ислама тоже на эту тему. Ну, вы много подняли интересных тем. Во-первых, я просто в рамках диалога, так как у нас диалог, я просто хочу отметить вот то, что вы описали применительно к возможности там, эволюции видов, которые разбредутся по разным планетам в течение там, 5 миллионов лет и так далее. Я просто хочу обратить ваше внимание на то, что это умозрительная теория. Понимаете, да? То есть она, во-первых, практическим способом не верифицируема никак. Да, то есть это предположение некое. Ну, игра разума, назовем это вещи своими именами. Ничего плохого в этом нету. То есть разум, собственно говоря, это фитнес для разума. Да? То есть вот такие игры в том числе помогают его там развивать. Вот. Но я хочу просто подчеркнуть, что вот как это имеет место и с дарвинистской как бы, концепцией как бы, в целом, да, вот с реальностью это соотносится примерно никак. То есть у нас нет возможности там, проверить, что будет через 5 миллионов лет с представителями нашего вида, оказавшимися на Марсе. И, честно говоря, я не думаю, что как-то это для нас будет важно через 5 миллионов лет. Вот реально, да, то есть все-таки ислам в этом плане, несмотря на то, что он рассматривает серьезные мировоззренческие вопросы, он немножко где-то нас приземляет, потому что он человека призывает заниматься тем, что касается его непосредственно. Да? В этой жизни и в следующей жизни, вот непосредственно ему. Ну, можно сказать, такая эгоистическая установка. Да? Но тем не менее, да, то есть вот, скажем так, как вы, насколько я понимаю, вам импонирует англосаксонский либерализм, да, это по большому счету подход во многом схожий его с англосаксонским мышлением. Таким, да. Вот, значит, по существу же, там, отвечая на этот вопрос, ну, кроме того, что я могу сказать, не знаю, действительно, мне не стыдно сказать не знаю, потому что, ну, это умозрительная некая как бы, схема, которую у меня нет там, возможности оценить. Да? То же самое, теоретически, ну, наверное, могла бы быть там какая-то эволюция там, из видов, из нашего вида
появления каких-то там других как бы, видов. Да? Но мы, судя по тем знаниям, которые как бы, у нас есть, мы можем предположить, что наш вот, вид, если так называть Бани Адам, да, потомство Адама, он будет существовать до судного дня. И больше того, если, скажем, говорить о вот, модной ныне теме трансгуманизма, вот, да, и там достижение сингулярности, вот, новой фактически эволюции и так далее, конечно, можно философски сказать, что в каком-то смысле это уже происходит, там все, там, да, и даже на базе нашего вида биологического, очевидно, да, потому что наша реальность уже очевидно отличается там даже от реальности наших дедушек и бабушек, которым, если бы показали, вот, что мы живем наполовину в виртуальном пространстве уже, там, да, я думаю, что они не поняли бы, может быть, что происходит. То есть можно сказать где-то, что уже там происходит там, эта эволюция, но тем не менее мы исходим из того, что вот тот богосозданный вид, который был учрежден с сотворением Адама и с наделением его качествами духа, вот, он будет существовать до судного дня. Вот, он будет существовать до судного дня, и больше того, можно предположить, что вот попытки создания каких-то там новых видов и превращения человека в нечто радикально другое, они, наверное, будут связаны как раз с событиями последних времен, когда уже, собственно говоря, наступит конец, да, называя вещи своими именами. Вот. И это, кстати, очень важный момент, потому что вот что отличает религиозное мировоззрение от чисто научного или там научно-культового, скажем так, это эсхатология. То есть мы исходим из того, что, то есть если вот эти научно-аналитические модели через 5 миллионов лет, через 5 миллиардов лет, что там будет, да, они исходят из некой картины бесконечности, то мы исходим из того, что все конечно. Вот. В частности, мы конечны, там, да, наш мир как бы конечен, и нам надо думать как бы об этом. Да? Вот. О нашем конце как бы нашего мира, то есть мы сосредотачиваемся на этом. Что касается других миров, как бы понятно, что речь идет о всех возможных мирах, и формулировки этой, то есть интерпретации этой формулировки, они самые разные, в том числе вот включающие там множество галактик, измерений и так далее, и так далее. Но опять же, что касается вот возможности наличия каких-то параллельных видов, но, понимаете, во-первых, начнем с того, что они и так есть. Да, есть мир ангелов. Есть джинны, созданные из мир огня. джиннов, Да. Да, и это же не какие-то персонажи мультиков, как вот там мы привыкли как бы думать, вот, которые выглядят как-то вот так мультяшно там и так далее. Мы даже не можем себе представить, как это выглядит, и я думаю, что если бы многие увидели бы эффект эмоциональный, был бы гораздо круче, чем вот, я не знаю, самые там крутые какие-то голливудские там 3D, 4D, 5D там фильмы там, да, с наушниками и с очками этими, когда человек оказывается как бы в этой реальности. Вот, поэтому вот отличие в том числе и в этом заключается в том, что, ну, например, модная тема космоса, да, вот, колонизация галактик, да, и так далее, и так далее. Почему, например, этого не было у древних эллинов, которые ввели этот термин, собственно говоря, космос, да? Потому что они отдавали приоритет внутреннему космосу, да? То есть им был так интересен свой мир, и у них был такой глубокий как бы мир, что просто потребности вот в этом как бы облете летающих камней, как бы, да, вот, пустынных, ну, как бы не было потребности в таком предположении. То же Они самое, были в принципе, интровертами. то, что мы знаем как бы в рамках нашей картины, там, да, где вот достоверно есть люди со всеми их там родами, там, да, вот, поколениями разными, цивилизациями, мир ангелов, мир джиннов. В общем, уже, если вот к этому всему серьезно относиться, да, этого более чем хватит нам, чтобы нам было интересно, да. Но при этом, да, могут быть какие-то другие теоретические виды, то есть однозначного какого-то запрета и отрицания этого нету в текстах сакральных, как нету и утверждения о том, что они есть. То есть вопрос остается открытым.
Вот. Понятно. Но мы знаем, что практически нас это, скорее всего, никак не затронет и не затрагивает. Мгм. То есть мы живем в нашем мире, мы конечны, наш мир конечен, как бы, Мгм. да, а что будет со всем, как бы, со всей системой мироздания, это уже в руках всемогущего Творца, Мгм. малой толики знания которого мы не способны, как бы, осмыслить, Мгм. если он нам это не откроет. Мгм. Все-таки нет запрета на то, чтобы из человека появился другой вид. Но сказано, что именно этот вид, который есть, вот судный день наступит именно при этом виде. Я так понимаю, да? Да, Мгм. да. Понятно. Потому что, ну, я понял. То есть в ближайшие 5 миллионов лет, грубо говоря, должен наступить судный день с точки зрения ислама. Ну, что ж Я так. думаю, что сильно раньше, сильно раньше. Нет, ну просто если кто-то улетит на другие планеты и выживет, а здесь ядерная война, грубо говоря, то они как бы, то есть, ну, понятно. Я Вы понял. знаете, я прошу прощения, Мгм. вот есть там в исламе разные школы, вот скажем, ханафитская школа, ну вот, которой придерживаются в частности татары, башкиры, тюркские многие как бы народы. Мгм. Для Абу Ханифа, многих его учеников как раз было свойственно аналитически вот оценивать разные ситуации, которые в том числе не наступили еще, гипотетические как бы, да, и они Мгм. расписывали это в своих Мгм. школах. Но были, например, такие более, ну, скажем так, консервативные школы, и когда к их основоположникам приходили и спрашивали, вот такая-то ситуация, а что будет? Он спрашивал, это реальная ситуация? Он говорит, нет, это я придумал. Он говорит, ну, если нереальная, просто уйди, как бы, да, там, с этим вопросом. Мгм. То есть, вот будет реальная тема, там, приходи к его с ней, мы ее будем разбирать, там, да. Мгм. Я Вот, то есть, понял. разные просто подходы там, да. Мгм. Я понял. Вот давайте поговорим про Авраама. Да, вот есть такой персонаж Авраам, как бы он связан и с иудаизмом, и с исламом, и вообще, как бы, да, очень такой известный. Сколько лет назад он жил? Вот примерно. Я не знаю. То Ага. есть Мгм. отличие, в принципе, в данном случае от исламского подхода, Мгм. от подхода, который присущ некоторым таким буквалистским, библейским Мгм. номинациям, да, заключается в том, ну, то есть вот у них, например, есть календарь, там сколько-то, 5 или 7 тысяч лет от летоисчисления. То Мгм. есть у нас такого нет. Там, да, у нас нет точного летоисчисления от сотворения мира, наше летоисчисление от хиджры. Мгм. Вот. Ну, и также мы, понятно, ориентируемся на летоисчисление от Рождества Христова. Значит, понятно, что есть какой-то там срок летописной какой-то истории, там фиксированной. И есть история легендарная, да? Мгм. Легендарная, мифологическая, в том числе подтвержденная сакральными как бы, текстами. То есть мы знаем, что он жил. Вот, можно строить разные предположения по этому поводу, там 5000 лет назад, 7000 лет назад, Мгм. раньше, больше, но точного ответа в сакральных текстах нету. И Мгм. как вы понимаете, в научных тоже. Мгм. Ну да, я понял. Потому что, в общем-то, вот если говорить про евреев, да, то есть формально это должны быть прямые потомки Авраама, как бы, да, то есть шажире евреев, 12 колен Израилевых и так далее, как бы вот все это связано, 12 сынов Якова, по-моему, там, в общем, это тоже некое шажире. И вообще вот вся Библия, весь так называемый Ветхий Завет, как бы это и есть, по сути, история этого народа, да. Вот, соответственно, давайте тогда такой вопрос. Про ваше отношение к западной цивилизации, либерализму, мультикультурализму, как все это соотносится с исламом. Вот хотелось бы это тоже от вас услышать. И мне известно, что вы живете, по-моему, в Чехии. Соответственно, вот вы человек, который мусульманин, да, живете в стране западной цивилизации. Чем вас привлекает западная цивилизация? Вот, соответственно, может быть, несколько слов про либерализм, про мультикультурализм, которого, возможно, не хватает в Российской Федерации, с моей точки зрения. Как бы, вот, что вы можете сказать по этому поводу? Ну, смотрите, я как бы, если уж в практической плоскости всплыл вопрос, я Мгм. на него отвечу в практической плоскости, а потом уже перейду там, к теории там, мировоззренческой. Да? То есть я, собственно, оказался в Европе. Мгм. э, э, ну, начнем с того, почему я вообще уехал как бы, из России. Это была политическая миграция, Мгм. связанная с моей деятельностью. То есть я четко как бы понимал, и жизнь потом это подтвердила, что
если я не уеду, меня в лучшем, ну как в лучшем, ну или закроют, или просто там потеряют, там, грубо говоря. Это по Как какой причине? произошло, Извиняюсь, по какой причине? по причине моей религиозной и общественной деятельности. То Мгм. есть нас, собственно говоря, и нам прямым текстом говорили, что вас воспринимают как врагов государства. Мгм. Вот, например, есть такой ну, документ или текст, называется «Список Силантьева» Мгм. на сайте «Голос ислама». Там, это, можно сказать, белая книга там, российских мусульман, да, то есть вот, хотя она даже не охватывает вот самые последние несколько лет, но там описаны события, вот все как бы те репрессии, которые проходили против мусульман, против всех людей, которые участвовали в общественной активности на исламском как бы, поле, да, Мгм. в самых разных регионах, кстати, в том числе в Башкирии. Мгм. Вот в том числе, например, мой хороший знакомый Азамат Хасанов, или Мгм. Хасан Хасанов, Мгм. который был одним из членов Шуры мусульман Башкортостана, Мгм. который просто пропал без вести в 2013 году. Мгм. Ну и все понимают почему. Как бы, да? Мгм. Тогда, собственно говоря, вот Фанзиля Ахмедшина посадили, там какое-то время он сидел, потом его выпустили, да? Была куча уголовных дел вот по тому же Башкортостану, Палагин как раз тогда у вас был и так далее. Стрелков тоже был, Гиркин. Мгм. Вот. Но вот, например, Хасана его просто потеряли. Мгм. И таких случаев по всей России, в общем, масса, да. Но я не говорю, что вот прямо этого со мной, скажем, произошло бы там в Москве. Может быть, просто там закрыли бы как-то там что-то еще. Мгм. Но это в любом случае не входило как бы в мои планы. У меня несколько иное отношение к этому, скажем, чем у Навального, там, да, вот. Ближе оно к ленинскому, мое отношение, как бы, Мгм. вот, к тому, как себя надо вести, там, да, в Ближе к этом отношению плане. Сергея Гуриева, я бы сейчас сказал. Ну, между Гуриевым и Лениным мне все-таки ближе ленинский как бы, подход. Мгм. Да? Я понял. Вот. Мгм. Но, тем не менее, если серьезно, причины были такие. Как бы, то есть, я вполне себя комфортно чувствовал в России, чтобы было понятно. Да? У меня вот не было такого, что вот, ах, там, Рашка, там, да, и так далее, я чтоб страдал. Мгм. Я, в общем, был состоявшейся личностью, и я в России жил бы, наверное, в материальном отношении, в плане реализации, лучше, чем сейчас, там, да, у меня было бы больше возможностей, ну, в нормальной системе координат, естественно, вне путинской, там, да, Мгм. вот, потому что я там был адвокатом, кандидатом наук, там, да, то есть корпоративным юристом, Мгм. кроме того, что я занимался общественной деятельностью, то есть у меня все было нормально в России. Я уехал по соображениям политическим. Уехал в Европу на тот момент, потому что, ну, с практической прикладной точки зрения, у меня были определенные, в силу, скажем так, еще семейных старых возможностей, Мгм. определенных там связей и так далее, возможности вот оказаться там в Европе. Мгм. Я на самом деле, Мгм. как мусульманин, я хотел, конечно, я рассматривал для себя возможность и стремился к тому, чтобы переселиться в мусульманскую страну. Мгм. Вот, я вот уехал из России в 2009 году, я был одним из первых, кто уехал, вот из таких активных мусульман, да, Мгм. а потом уже пошла волна, и многие люди поехали в Турцию. Мгм. Вот. И когда многие, в том числе из моего как бы, окружения, люди стали оказываться в Турции, я для себя серьезно рассматривал переезд в Турцию. Мгм. Но, к сожалению, в этот момент наше родное, в кавычках, государство, оно сделало все для того, чтобы не только там мне не позволить там туда переселиться, да, Мгм. а даже тем людям, многим, которые туда переселились, чтобы там максимально испортить жизнь Мгм. и многих заставить эту страну покинуть. Мгм. Вот. А То есть что они... они просто Мгм. А что они делали для посылали этого? туда вот, Мгм. ну как бы что, они просто посылали туда вот свои запросы, справки и Мгм. так далее. Причем они и в отношении меня посылали сюда. Мгм. Вот. Но просто отличие в том, что если здесь, когда они получили, они вышли и со мной там поговорили, там выяснили, все вопросы там были сняты, как бы, Мгм. да, они поняли, что это чушь Мгм. просто. То в Турции, к сожалению, в нашей мусульманской Турции, которую мы любим и желаем ей успеха, но когда туда приходили, вот когда такие вещи приходили в Турцию, людей сперва сажали, Мгм.
Вот. А потом начинали разбираться. И причем разбирались, к сожалению, во многих случаях плохо. То есть людям просто давали... Это, кстати, тоже не самый плохой вариант. Да? Это лучше, чем если бы их выдавали бы. Нет, большинство не выдавали в Россию, но просто ставили перед фактом, что либо вы уезжаете вот, из страны, даем вам, я не знаю, там 72 часа уехать из Турции. Вот. Либо какие-то люди оставались на птичьих правах, на нелегальном положении, что, конечно, там не вариант, да? Имея семью там, и так далее, и так далее. Поэтому я скажу так, я живу в немусульманской стране не потому, что вот я прямо фанат там, да, вот этого, да, потому что, к сожалению, вот еврей любой, он может уехать в Израиль. Потому что Израиль – государство для всех евреев. Да? А вот государство для всех мусульман нет. Ну вот было одно такое, которое себя провозгласило государством для всех мусульман, ИГ там, да, вот, но что с ним стало и чем оно как бы было, как бы, да, ну, это понятно, да, что мы это серьезно не рассматриваем, как бы, такой вариант. Я даже слышал, я извиняюсь по поводу ИГ, я перебиваю вас, я даже слышал, ваше мнение, возможно, вы скажете, что ИСИС – это Israeli Secret Intelligence Service, то есть это вот такой проект спецслужб Израиля, создание данного государства, чтобы отвлечь, значит, соответствующих радикалов из Хамас, из Хизбаллы, там, из Ирана и так далее, чтобы они там друг друга поубивали, грубо говоря, да, и, в общем, чужими руками решать определенные вопросы. Вот, то есть я такое мнение тоже слышал. Не знаю, ну, как... понятно, что я не знаю, как бы, да, то есть когда я тоже не знаю. Да, много разных по этому поводу гипотез. Я думаю, что из того, что я знаю, конечно, фактор участия спецслужб там очевидно был, и не одной. Там, скорее всего, многие участвовали. Но при этом я думаю, что все-таки ядро там были люди идейные. Вот. То как бы не исключает, не отменяет того, что они оказались полезными идиотами, как сейчас принято говорить, да, которых разыграли и просто нанесли огромный ущерб вот исламскому проекту, исламскому движению и так далее. Вот. А если вот вне как бы ИСИС, там, ИГ, там, да, вот вне этого проекта, к сожалению, нет вот таких государств, да, которые принимали бы мусульман, вот, имеющих проблемы дома с законом. И в этом плане многие европейские страны, они оказались для мусульман более безопасными, вот, чем братья-мусульмане, там, да, которые или отдают просто своим сатрапам, или в лучшем случае говорят, давай до свидания, там, да, вот тебе там 72 часа и сматывай удочки. Поэтому это что касается вот моего местонахождения в Европе, да, то есть все-таки как бы как мусульманин, наверное, я предпочел бы жить там в там, аналогичной там, мусульманской стране, типа там Турции, там, да? Но у меня такой возможности в моем случае не было. Но при этом я чувствую себя достаточно комфортно в целом, вот отвечая на ваш вопрос. Почему? Ну, тут уже такая, знаете, тоже вопрос имеет прямое отношение к теме западной цивилизации или культуры. Это потому что не одно и то же. Да? Я все-таки себя ощущаю европейцем. Вот. И находясь в европейской среде, я себя ощущаю комфортно. Причем, вот в том числе я живу в Центрально-Восточной Европе, скажем, да. Это, хотя понятно, что это не то, что там Центрально-Восточная Европа там даже век назад, уже не говоря там о 2 веках там назад, да, но в плане вот сохранности определенной европейской там культурной и этнической в том числе среды, если сравнить ее со многими западными странами, она в этом плане там поконсервативнее, там, да, вот Центрально-Восточная Европа, хотя есть и обратная сторона у этого, что здесь больше уровень исламофобии, да? Но, скажем, эта исламофобия, она не такая, как бы вот там, как вот то, с чем я сталкивался в России, там, да? Вот, то есть она больше идеологическая такая, и в повседневной жизни она, слава богу, пока, скажем, мало там затрагивает. Да? Поэтому мне комфортно жить в европейской среде, как человеку, который, в общем-то, которому, ну, мягко говоря, не чужда европейская культура. То есть я себя ощущаю органично.
Вот. Но тут мы уже подходим к ответу на ваш вопрос. Вот. Чем отличается культура от цивилизации? Потому что, скажем, Освальд Шпенглер, автор вот, известнейшего произведения «Закат», ну, его переводит она как «Закат Европы», но на самом деле он писал о закате Запада. Он там, через все его произведение идет различение двух этих понятий. То есть он рассматривает понятие органической культуры, и в том числе Запада как органическая культура, того, что вот, покоится на романо-германских основаниях, как бы, да, и является вот некой такой органической, как бы, данностью, да, европейских, как бы, народов. И он противопоставляет этому механистическую цивилизацию, которая рождается в больших городах и становится неким глобалистским явлением. И с точки зрения Шпенглера, например, если культур, может быть, и неизбежно является много в мире разных, как и много разных народов, да, с которыми они связаны, то цивилизация, она по своей сути, она стремится к тому, чтобы она была одна в мире. Как бы, да, воспринимая все остальное, как там, скажем, варварство, да, определенное варварство, как то, что подлежит переделыванию. Вот с этой точки зрения я с большой внутренней симпатией отношусь к европейской, как бы, культуре, которая мне близка, в том числе к западной европейской культуре. Да? Я вижу в ней много достойного, много того, что, кстати, перекликается вот и с исламскими ценностями. Но это ислам и Европа, это тема вообще отдельного очень большого разговора, скажем так. Да? Что касается западной цивилизации современной, которая, по сути, есть мировая цивилизация, центром которой является евроатлантическое вот ядро. Да? Я исхожу из того, что это некая данность, в которой мы оказались. Да? Она сегодня является доминирующей, потому что в том числе ей удалось вот в 19, 20, начале 20 века одержать победу над исламской цивилизацией, которая потерпела поражение вот в цивилизационной, как бы, конкуренции. Да? И сейчас, на данный момент, мы живем в реалиях господства западной цивилизации. Вот. И, как бы, конечно, если сравнивать вот ядро, центр западной цивилизации с периферией, то понятно, что ядро во многих вопросах посимпатичнее. В плане прав человека, там, да, вот всех этих, как бы, вещей там, и так далее. Но при этом, конечно, я далек вот от идеализации. То есть я, конечно, понимаю, что вот траектория движения западной цивилизации, я к ней отношусь примерно так же, как Шпенглер, который считал, что это траектория самоуничтожения западноевропейских народов, которые просто мы видим, что происходит, да, когда релятивизируется не только понятие, скажем, народа, там, расы, там, да, культуры, но и понятие пола, как бы, да, вот вся эта, как бы, гендерная философия, абсолютный, как бы, релятивизм, причем он не просто релятивизм, он воинствующий, как бы, такой, как бы, да, антитрадиционализм, нигилизм, как бы, да, и, конечно, вот эти все аспекты мне не близки, поэтому, скажем так, я живу вот в западной цивилизации, начиная вот с того, как я здесь, как бы, оказался, потому что, ну, практически это было для меня возможностью там, да, и необходимостью. Да? И многие вещи я здесь ценю и считаю, что они действительно могут быть использованы, есть чему поучиться там, и так далее. Но в то же время я вижу, конечно, много вещей, которые глубоко противоречат не только исламу, да, но и самим основам европейской культуры традиционной. Я вас понял. То есть, если говорить про либерализм, то вот вы ограничены, то есть вы традиционалист, да, и причем исламский традиционалист, соответственно, в либерализме в некоторые моменты вы приемлете, некоторые не приемлете, скажем так. Да? А вот если рассматривать, вот давайте я расскажу свое видение про западную цивилизацию, так немножко вкратце, да. То есть я вот вижу западную цивилизацию как конгломерат большого количества разных государств, и, естественно, каждое государство имеет свои нации, свои культуры, свои разные особенности.
И, соответственно, я вот прекрасно вижу, что количество государств, которые входят в страны западной цивилизации, оно постоянно растет. Те, кто попал в западную цивилизацию, оттуда уже не выходят. И это не вопрос религиозной даже какой-то идентичности и так далее. Да? То есть, и, в принципе, я вот вижу еще Китай. Да, вот, ну, Россия есть еще как бы отдельный вопрос. Да? То есть это, наверное, мы сейчас не будем рассматривать. Есть Китай. Китай – это такая некая альтернатива западной цивилизации, которая тоже есть. Как бы, и вот основной как бы, противник как бы, западной цивилизации у нас Китай, по сути, есть. Да? Кроме Китая, в общем-то, больше ничего не мешает. Для того, чтобы на планете Земля, вот, в общем-то, ну, может быть, если какие-то отдельные моменты не рассматривать, чтобы везде воцарился такой вот подход, некая победа западной цивилизации. Может быть, вы в этом не согласны. И Шпенглер тоже говорит, что есть закат таких моментов. Но вот если посмотреть, куда люди стремятся из России уехать, да, вот из других стран, что они хотят у себя построить, вот эти все права человека, демократия, либерализм, то есть система выборов, СМИ там, и прочее, прочее, это все из западной цивилизации идет. Да? И, в принципе, к этому, возможно, я как-то идеализирую ситуацию, да, вот, но если мы сравниваем, допустим, Северную Корею, Южную Корею, мы видим, что Южная Корея – это западная цивилизация, Северная Корея – это, соответственно, последствия совка, да, то есть как бы и прочие такие моменты. И вот я вижу, что западная цивилизация – это все-таки прогресс, это как бы движение вперед, да, прогресс, и в принципе некоторые исламские страны, я их тоже отношу к странам западной цивилизации. То есть да, это как бы одно другому не противоречит, с моей точки зрения. Вот, вы как мусульманин видите исламскую цивилизацию как нечто отдельное, да? Это я понял. То есть вот ваше мнение по поводу либерализма я тоже понял, оно тоже интересно, оно действительно другого мнения быть не может, потому что как бы вы исходите из исламских концепций, и там есть четкое разделение пола, мужской, женский и так далее. Вот все-таки вот по поводу вот этих вот трансгендерных разных вещей, неужели действительно в Европе это прямо людей заставляет как-то вот, скажем так, вот я там не нахожусь, поэтому я не знаю, но я-то считаю, что там нету такого, что вот, ну, человек считает себя там мужского пола или женского пола там, или еще что-то, да, то есть это его личное право, какой-то, чтобы кто-то кому-то пытался навязать какой-то пол, там, наверное, такого все-таки нету, да, или как вот? То есть, ну, смотрите, ваши вопросы очень интересные, они связаны, эти два вопроса. Поэтому я вернусь как бы к первому, отвечу на второй. Вот насчет западной цивилизации Китая или там Северной Кореи, да, если вопрос стоит таким образом, и выбор стоит таким образом, то, безусловно, мы должны быть на стороне западной цивилизации. Вот. Больше того, это с религиозной точки зрения так, например, потому что в исламском вот, мировоззрении есть такое понятие, как Рум, да, и когда было столкновение, скажем, Рума с Персией, вот, с более деспотической системой, мусульмане были на стороне Рума. И по ряду хадисов, скажем, мусульмане вместе с румами окажутся союзниками против общего врага. Не исключено, что этим врагом может оказаться и Китай в том числе. Вот, поэтому, если вопрос стоит как бы таким образом, то да. Но тут, понимаете, какой важный нюанс. Все-таки в значительной степени конфликт Запада с Китаем, несмотря на то, что, в общем, да, это конфликт западной цивилизации действительно там с Китаем, как они соотносятся, сейчас к этому перейдем, но корни его культурные в значительной степени. То есть это все-таки еще та западная цивилизация, которая сформировалась на базе западного культурного ядра, романо-германского. И Китай, безусловно, является ее цивилизационным конкурентом. То есть это конкуренция Рума и вот этого красного шайтана, там, да, красного зверя, назовем его дракона, красного дракона, как бы, да, вот. Но смотрите, Китай современный, он чем является? Он является конфуцианским государством, даоистским или каким? Ну, он является государством коммунистическим. Вот. И даже не знать, какие-то были непродолжительные иллюзии, что это, вот знаете, что-то такое искусственное, там, да, они от этого отказываются. Нет, сейчас там вовсю идет возрождение именно маоизма. Заново при вот Си Цзиньпине проходит индоктринация
марксизмом, ленинизмом, маоизмом. КПК возвращает как бы свои позиции. Это коммунистическое государство, точно так же, как и Северная Корея, коммунистическое государство. И Советский Союз был коммунистическим государством, и многое от него, значит, унаследовала Россия. А коммунизм где возник, как идеология? Коммунизм как идеология, и, кстати, об этом тоже хорошо пишет как бы Шпенглер, и о том, почему он возник на Западе, и почему он был реализован на Востоке при этом, но не на Западе, скажем так. Да? Но, тем не менее, все-таки это инверсия западной цивилизации. Это инверсия западной цивилизации. Это определенная, скажем, ересь западной как бы, цивилизации, да? Но порожденная ею. И, в принципе, если мы посмотрим, что происходит сегодня в этих странах, ну, то, в принципе, там же внедряются вот, те инструменты контроля тотального над человеком, которые порождены западной технологической матрицей. То есть, по большому счету, кто работал, например, во многих там западных или вот западного типа корпорациях, он знает, что подходы-то вот эти, они общие, то есть отношение к человеку как к винтику, вот, которое в коммунизме, оно доводится просто ну, до логического своего завершения, оно порождается вот этой парадигмой механистического мышления, механистического развития, которое, в общем-то, утвердилось-то на Западе. Просто на Западе было то и остается, то, что является тормозом для этого. И это как раз, значит, основа его культуры, которая связана с римским правом, с обычным правом, как бы, да. Вот есть такой мыслитель Гарольд Джордж Берман. У него есть отличная книга, на русском она в том числе, есть «Западная традиция права». И он показывает вот, истоки западного права и западного гражданского общества, они средневековые. И они очень тесно связаны с религией, как бы, да, с традиционным обществом, вот со всем этим. И именно это и стоит на пути, собственно говоря, что встало на пути у коммунизма, да? Именно традиционные, более, сказать, хотя от них тогда уже остались рожки до ножки, как бы, да, во многом, но все-таки это традиционные определенные там представления. Вот. И, конечно, в Европе, на Западе, шире, есть, это остается, но постепенно оно теснится. То есть, в общем-то, та вот история, которая началась век назад, противостояние внутри западной цивилизации коммунизма и более или менее там традиционных как бы, установок консервативных, она же и есть сейчас внутри Запада. Поэтому говорить о Западе как о чем-то едином не приходится. Мы видим, что Америка расколота. Идет фактически холодная гражданская война. Да? В значительной степени именно по этой линии, между представителями более или менее вот таких культурно-консервативных, как бы, традиционных представлений, да, и неокоммунистических. Восточная Европа, Центральная Европа, где я нахожусь, тут они более, конечно, может быть, их в том числе и вот эта советская изоляция сохранила, как бы, да, и они сейчас вот, ведут более националистическую политику, как бы, да, в них это меньше все проникло. Но, конечно, многие вещи, которые происходят вот, в ядре западной цивилизации, это сатанизм. Конечно, это безусловно так, как бы, да. Вот, и Кремль в этом плане она не преувеличивает, просто ложь Кремлевцев заключается в чем? Оно заключается в том, что Россия является частью этих процессов. Россия это, по сути, периферия западной цивилизации, и они сами, собственно говоря, с удовольствием бы играли бы роль дубинки ее, как бы, против, в том числе, исламского мира, там, да, но не сторговались по цене. Ну, слишком, как бы, на многое стали претендовать для вот этой швали, как бы, да, вот, чтобы это могло быть принято серьезными людьми. Да, поэтому вот им решили указать на их место просто. Вот, но в России мы видим, что начинается то же самое, по сути, проникает, как бы, эти тенденции, негативные, я имею в виду. То есть в Россию Запад приходит в негативных формах, без позитивных. Вот, то есть я понимаю, что вы хотите, чтобы были позитивные формы, и я тоже хочу.
То есть, если мы говорим о гражданском обществе, о правах человека, да, о праве, там, обо всех этих вещах, то мы Мультикультурализм, единомышленники. да, да, и так далее. Потому Да, что... в этом мы совпадаем. Вот. Но без вот того, о чем я говорил, потому что надо просто понимать, что внутри Запада идет гражданская война тоже. И больше того, вот зная ваши взгляды, я вам хочу сказать, что для вот этих людей, там, неокоммунистов западных, да, вот вы вот с вашими взглядами, поверьте, вы либералом считаться не будете. То есть, как только вы начнете там говорить про ШЖР, там, да, про этносы, там, да, вот нации, там, да, и так далее, вы сразу очень быстро вы поймете, что вы для них фашист. Понятно, понятно. Ну, у меня, в Как принципе... и я. Как и я. Я вас понял. То есть, ну, смотрите, я не во всех, как бы, вот в каких-то частях я согласен с традиционалистами, скажем так, да, то есть консервативные традиционные ценности, да, в каких-то частях я согласен, вот понимаете, тут как бы и с другой позиции тоже. То есть у меня как бы тут однозначно сказать нельзя. Правый, левый, центрист, да, тут немножко все перемешано. И потому что в одном месте ты правый, в другом левый, там, и прочие такие моменты. Вот, но у нас все-таки интервью вас, я сейчас не готов свою позицию высказывать, потому что у нас и так... Я что просто хочу по этому поводу сказать с практической точки зрения. Я считаю, что в принципе у нас действительно сейчас, в том числе потому, что исламская цивилизация, как вот именно цивилизация целостная, прекратила существовать, да, и она, может быть, будет воссоздана, но это потребует и времени, и усилий, и пока этого на горизонте не видно, честно скажем. Да? Поэтому вот западные цивилизационные формы там, да, для нас являются на данном историческом этапе, вот в особенности для нашего региона, для Северной Евразии, для мусульман России в том числе, да, я считаю, безальтернативными. Ну да. Вот. Но когда мы говорим об этом, мы тоже надо понимать, что Запад разный. Да, и, скажем, вы правильно сказали, что, скажем, мусульманские страны тоже могут быть частью западной модели. С этой точки зрения мы можем посмотреть на Турцию, которая наиболее близка в этом плане и тюркским народам, как бы мусульманским, и, в принципе, увидеть, как там все это происходит. Что это по большому счету, да, хотя там говорят, что это там диктатура, там авторитарные какие-то тенденции и так далее, но в целом там рамки западной цивилизационной модели. Да, многопартийность, там, да, светское государство в той форме, в которой оно там существует, оно может существовать в разных как бы, тоже как бы, формах. Да, политическая конкуренция, выборы. И внутри этого, скажем, пространства существуют разные лагеря. Там существует консервативный лагерь, религиозный, существует лагерь какой-то там умеренный, центристский, и совсем какие-то безбашенные там феминистки, там, да, ЛГБТ и так далее, там это все тоже есть. То есть в Турции тоже есть феминистки, ЛГБТ, то есть очень интересно. Конечно, конечно. Просто вопрос о том, что мы, конечно, не хотим, чтобы у них была гегемония. Вот. И в том числе потому, что мы знаем, что когда власть и гегемония оказывается в их руках, они устраивают ГУЛАГ для консерваторов, для верующих людей. То есть, что эта публика абсолютно нетерпима. Да? Вот. И, в принципе, парадоксальным образом получается, что для вот них всех сейчас свобод в Турции под руководством, ну, условно, там, исламистов таких умеренных, как бы, да, больше, чем было у мусульман при господстве вот этих воинствующих секуляристов. Вот, потому что там, в принципе, все это и есть. Там, да, есть все эти и феминистские, и светский сектор, и там, ночные клубы, все это как бы есть, просто вопрос в том, какое место это занимает в обществе. Да, мы не хотим, чтобы это доминировало. То есть, вот как с чего мы начинали, с науки, там, да, мы признаем науку. Там, да, и признаем ее право на существование, что она необходима, там, да, чтобы она развивалась и так далее. Но мы против диктата вот этого научно-культового мышления. Так же и здесь. Мы признаем практический либерализм, но мы против гегемонии либералов. Я вас понял. Ну, Турция, я бы сказал, это член НАТО, прежде всего, и латинский алфавит. Да, то есть, как бы это часть западной цивилизации. Современная Турция, как бы это однозначно часть западной цивилизации. И вот, допустим,
Объединенные Арабские Эмираты, как вы считаете, Дубай и так далее, это часть западной цивилизации или как, с вашей точки зрения? Ну, я вообще считаю, что, в принципе, сейчас все часть западной цивилизации. Мгм. Просто вопрос в том, что в западной цивилизации сейчас есть метрополия, ядро, Мгм. а есть ее там периферии какие-то, сателлиты и так далее. Я думаю, что ОАЭ там это периферия западной цивилизации, где местами, отраслями внедряются очень ее продвинутые формы. Мгм. Вот. Но в части как бы именно форм, да. Мгм. Но, к сожалению, в части содержания по многим параметрам это далеко вот от этого западного стандарта, потому что, ну, по сути, это, в общем-то, диктатура, там, тирания, да, просто очень технологически продвинутая. Мгм. Ну, Вот еще бы я хотел бы ваше мнение по поводу мультикультурализма, потому что вот мне чем импонирует западная цивилизация? Тем, что она в свои рамки включает разные культуры и провозглашает право народов на свои культуры, на свои языки, такие понятия, как этноцид, лингвоцид, геноцид. Да, соответственно, мы имеем ситуацию там, с башкирским языком, с марийским, там, с удмуртским, с татарским и прочими языками, когда вы знаете эту проблему в национальных республиках, да, внутри Российской Федерации, когда у нас представители коренных народов, соответственно, нет возможности получать высшее образование на родных языках, ограничения по количеству фильмов, мультфильмов на родных языках там, и прочие моменты. То есть такая скрытая форма ассимиляции в россиянство, да, потому что Путин хочет сделать всех ассимилировать в российскую нацию. Это вот идея фикс Путина, он говорил, что ему не нравится то, что Ленин поделил, сделал национальные республики и так далее, и так далее. Вот, и я вижу вот именно в том, что есть такие идеологические моменты в рамках западной цивилизации, я вижу это как механизм, который можно, возможно, как-то использовать для защиты, да, для соответствующей защиты, потому что даже само понятие human rights, права человека, они, в принципе, появились внутри западной цивилизации. Да? И, соответственно, вот права человека, они включают в себя в том числе и право нации на самоопределение, право, соответственно, против этноцида, лингвоцида, сами эти понятия там и так далее. Да? Геноцида сейчас, ну, как бы, слава богу, нету. Но вот то, что делает Путин, как бы, и режим, возможно, как-то очень похоже на лингвоцид и этноцид. Вот, соответственно, что вы думаете про мультикультурализм с точки зрения западной цивилизации, с точки зрения ислама, кстати говоря? Вот. Хотелось бы вашу точку ну, зрения. Угу. видите, да, я считаю, что тут два вопроса. Вот ситуацию, которую вы описали применительно к народам России коренным, в том числе мусульманским. Я думаю, что она все-таки, мы ее должны отключать от проблематики мультикультурализма. Почему? Потому что мультикультурализм, он все-таки вот сейчас, как он рассматривается на Западе, он рассматривается в основном применительно к иммигрантам. Вот. Народы России не иммигранты. Ну да. Да, это четко надо понимать, что у них другая повестка. Вот у нас, то есть у меня была статья недавно на Идель Реале, какая деколонизация актуальна для России. Ну вот по сути как бы такое там, да, было. Я тут точно уже название не помню, но вот об этом. И я, в принципе, там провожу как бы мысль, что нам не нужно эту западную повестку проводить, потому что мы, вот в том числе как бы народы России, там мусульманские, да, это при всем уважении к индейцам и при всем уважении, там, скажем, к арабским или пакистанским иммигрантам, это не индейцы и не арабские, не пакистанские иммигранты. Хотя многие, конечно, хотели бы вот к ним относиться именно так. Но я считаю, что у них есть как бы завоевание, вот, и у них есть возможность требовать к себе другого отношения, базируясь на праве нации на самоопределение. Право нации на самоопределение, это, в принципе, просто это совершенно другая повестка. Мультикультурализм – это отношение покровительственное к меньшинствам. Это отношение вот к чему-то, к исчезающим видам там, да, и так далее. Вот. Все-таки сегодня народы России пока еще на бумаге, по крайней мере, понятно, что уже де-факто этого нет, но на бумаге сохраняют право на самоопределение и своей государственности в виде соответствующих республик. Да? И бороться, я считаю, что им надо за это, не подменяя понятий, не переводя их, потому что многие российские либералы хотели бы перевести вот в такое обсуждение, где защита башкир и защита геев будет на одной плоскости. Но я не думаю, что это хорошая перспектива для башкир. Там, да? Вот. Хотя понятно, что геев будут защищать гораздо больше, там, да, чем башкир.
да, вот в итоге, и сейчас защищают, несравненно больше, там, да, но, в принципе, даже стремиться к тому, чтобы стать на одну доску с геями, это неправильно, не с точки зрения нашего отношения к геям даже, да, а с точки зрения того, что, понимаете, это некие вещи, которые уже, они по вертикали находятся в системе, внутри системы, которая является национальное государство, где есть там геи, мигранты, женщины там, и так далее. А тот вопрос, который стоит у народов России, коренных, я подчеркиваю, да, это возможность иметь свои национальные государства. Вот. Понятно, что мы сейчас говорим о федерации, там, да, о многонациональном государстве. Там, да, мы не призываем к сепаратизму ни в коем случае. Учитывая тот момент, что я нахожусь внутри Российской Федерации. Дело в том, что это предусмотрено Конституцией Российской Федерации, где республики названы государствами, и в конституциях этих республик написано, что они возникли посредством реализации права нации на самоопределение. И просто надо понимать, что уходить с этого уровня на уровень мультикультурализма, это просто огромное понижение уровня, самопонижение уровня. Это, я считаю, большая ошибка. Это я согласен. Вот. Нет, я здесь согласен. Просто небольшой ремарк. Вот получается, что во многих случаях иммигранты, которые оказались в европейских странах, они имеют больше прав и возможностей, чем коренные жители внутри Российской Федерации. То есть, например, где-то я слышал в Финляндии, по-моему, если 3 человека на каком-то языке там говорят, дети, для них в школе организуют класс. Вот, допустим, 3 татарина или 3 башкира в Финляндии окажутся, да, в одном классе, и для них сделают уроки башкирского языка. А чтобы в Уфе сделать уроки башкирского языка, открыть класс, это нужно куча, значит, бумаг написать, они будут там всякие препятствия делать и так далее, и не будет никакого башкирского класса. Хотя их будет там сотни людей. Да. То есть, понимаете? Но смотрите, при этом обращаясь вот к теме мультикультурализма, что в нем хорошо, что плохо. Что хорошо вы описали. Но плохо в том, что им как бы, да, организуют, может быть, башкирский класс, но при этом, может быть, это местами преувеличения, а местами уже и нет. Но при этом, как бы, да, возьмут на контроль их семьи, чтобы, например, не воспитывали мальчика как мальчику, а девочку как девочку. Как бы, да, будут им, значит, вводить какие-то уроки сексуального просвещения, где будет им внедрять, что быть гомосексуалистом это так же нормально, как и быть там натуралом, да, и не хотите ли вы попробовать и выбрать, прежде чем, значит, определиться со своим гендером, потому что с гендером надо определиться, это не что-то врожденное, понимаете? Поэтому я думаю, что у нас там, у вас там, да, как у народов конкретных мусульманских, и у нас, как у мусульман России в целом, есть все-таки возможности использовать позитивные элементы, да, но не брать в нагрузку вот эти. Да? Поэтому я бы так сказал, я за консервативный мультикультурализм. Вот если мультикультурализм по отношению к этносам, да, к народам, культурам, традиционным, то я однозначно мультикультуралист. И все вот формы этого мне близки. Будь то в Австрийской империи, как было, в Османской империи, местами даже в Российской империи, вот в поздние ее там годы. Понятно, да, мы не идеализируем сейчас там и не отрицаем ни геноцидов, ни всех этих как бы вещей, но тем не менее был вот определенный этноплюралистический модус. И я, например, я этноплюралист и консервативный мультикультуралист, да. Вот. Но все-таки я считаю, что нам нужно понимать, да, что в России мы должны бороться, да, в целом за право, да, и тут у нас совпадают ценности и установки с либералами, но помимо этого мы не должны все-таки им позволять уводить вот нашу повестку, понижать до повестки мультикультуралистской, потому что ваша повестка, она национально-антиколониальная. А это не мультикультурализм, это немножко разные как бы, вещи. Ну, понятно. Ну, просто, скажем так, это вот на текущий момент времени, учитывая тот политический режим, который есть, говорить там про право нации на самоопределение и так далее, это очень опасно, скажем так, да? У нас сейчас все опасно. У нас все опасно. Но дело в том, что право нации на самоопределение закреплено пока еще в Российскую Конституцию. Да? В Российском конституционном праве все это есть.
пока они не отменили, как бы, да. А надо, конечно, бороться за сохранение этих, как бы, вещей и за возрождение. Вот. Но, в принципе, точно так же опасно бороться за права человека в России. Ну, за мультикультурализм, скажем так, бороться менее опасно, чем за право нации на самоопределение, да, это как бы очевидная вещь. И поэтому на текущий момент, я думаю, очень многие, они как бы говорят, а в уме. Да? Соответственно, вот люди, которые являются языковыми активистами там, и прочее, прочее, они, собственно, и в том числе поддерживают идеи права нации на самоуправление и так далее. То есть вот уточняющий вопрос. Даже после того, как, соответственно, изменения в Конституцию были внесены, вот все равно сейчас сохранено, да, вот это все? На текущий момент. Ну, в общем, да. В принципе, это сохраняет. Понятно, что надо бороться за отмену этих изменений там, да, в Конституции. То есть я вообще считаю нелегитимным все, что было принято при Путине. Вот, скажем. Да. У меня простой очень критерий. Все политические новации, которые были приняты при Путине, как вот в Германии при Гитлере, да, они нелегитимны. Вот. Но даже в нынешнем виде, в принципе, они пока еще не решились на полное устранение этих вещей. Они шаг за шагом идут к этому, да. Ликвидируют конституционные суды республик там, и так далее, и так далее. Прощупают, получаются, идут дальше. Но база пока еще есть. Я просто, Шамиль, прошу прощения, у меня сейчас может скоро разрядиться телефон. Вот. Да давайте еще 3-5 минут и закончим. Первый блок. Да, ну, что мы успеем. Уже у меня 2% показывает. 2%, ну 2 минуты. Как вы считаете, вот Путин, у него есть желание ликвидировать национальные республики, да? Как вы считаете, у него это получится? Или же все-таки тот отпор, который был в том числе на Куштау показан, да, то есть это же все-таки репетиции некоторые, да, попытки уничтожить национальные республики, да, как бы вот что будет делать Путин и получится ли у него это? Слушайте, ну Путин сейчас хочет на самом деле ликвидировать государство Украина, по сути, да, то есть международно признанное, или оккупировал его кусок, и об этом уже там открыто они говорят на РИА Новости, вот Козак говорит, что будет конец Украины и так далее, да, поэтому как вот тот анекдот про нового русского в малиновом пиджаке, да, вот он браток такой из 90-х годов, это самое, стоит и гнет пальцы. Его спрашивают, а что вы пальцы гнете? Он говорит, а что не гнуть, если гнуться? Вот, то есть вот они, что прогнется, вот то они будут гнуть. Насколько прогнется Украина, они согнут Украину. Прогнется Запад, они согнут Запад. Да? Но если они получат, как бы вот, прошу прощения за мой не совсем высокий штиль в пятак, так, да? Серьезно. А где получат, неизвестно. Может от Запада, а может от Украины. А может от башкир получат, там, да, вот, или где-то еще. Вот где получат, там и они остановятся. Понятно ваше мнение. В принципе, да, абсолютно правильно. Спасибо большое. Это был первый блок интервью с Вадимом Харуном Сидоровым. Я надеюсь, у нас будет второй блок, где мы уже обсудим идеологию 4-й Башкирской республики и взаимоотношения с Араятом Динмухаметовым, и татаро-башкирский вопрос, и прочие темы, вот связанные с этим. Спасибо большое вам, Вадим. Спасибо, Шамиль. Всего доброго. Всего доброго. До свидания.